Здравствуйте, уважаемые зрители и слушатели. Я врач-отоларинголог, лор-хирург, кандидат медицинских наук Фуки Евгений Михайлович. Свою практическую и научную работу я посвятил разработке и внедрению щадящих методов хирургии носа и глотки. Примерно четверть людей, обращающихся к отоларингологу, храпят. Причем храпят представители разных возрастных категорий, а не только пожилые. И о проблемах, связанных с храпом, и о методах его лечения я расскажу вам в сегодняшней беседе. Ну, главный вопрос, почему же люди храпят? Физической основой храпа являются механические колебания мягких тканей глотки, мягкого неба, миндалин. А вот почему эти ткани начинают колебания при дыхании, тут уже несколько причин. Например, затруднение носового дыхания, которое провоцирует храп, заставляет человека дышать через рот. Часто храп наблюдается у пациентов с избыточной массой тела, ведь жировые депозиты, жировые отложения формируются и в горле, и они приводят к утолщению мягких тканей глотки. А во сне люди расслабляются. Расслабляются и мышцы глотки, они становятся дряблыми, податливыми и легко вовлекаются в колебательный процесс. Со временем храп усиливается, становится постоянным и приводит к синдрому обструктивного апноэ сна. Вот в чем особенное негативное его влияние. Но все-таки это просто неприятная такая особенность организма или это может быть опасно все-таки? Но дело в том, что храп, как правило, не является раздражающим для самого храпящего, а прежде всего мешает спать окружающим. А вот здоровье храпящего человека под реальной угрозой, поскольку храп является не просто неприятным звуком, а опасным для жизни явлением, вызывающим гипоксию и сердечно-сосудистые проблемы. Фактически храп – это сигнал о нарушенной проходимости дыхательных путей. Храп является тревожным сигналом, поскольку он может осложняться синдромом обструктивного апноэ сна. Это остановки дыхания во сне, когда человек храпит и вдруг стихает. Стихает, потому что не дышит в это время. А при этом нарастает гипоксия и метаболические нарушения. А если уже появляются и остановки дыхания, то организм тоже реагирует на это быстрым выделением адреналина, который заставляет в экстремальном режиме и даже на износ работать сердце. И человек обычно после такой паузы, ему снится какой-то кошмар, чаще всего, что его душит, он задыхается, и человек просыпается с одышкой. И, конечно же, в это время повышается риск гипертонического криза и других негативных сердечно-сосудистых событий. А в результате такой хронической ночной гипоксии сон становится неэффективным. И вместо восстановления сил, на что мы рассчитываем после сна, человек просыпается разбитым, уже утомленным. И, конечно же, это плохо сказывается на трудоспособности и сказывается даже на характере человека, потому что развивается синдром хронической усталости. Ну, вы расскажите, пожалуйста, а есть ли какие-то методы диагностики, чтобы определить степень храпа, насколько это опасно? Потому что понятно, что если это все происходит во сне, просто прийти к доктору, провериться, наверное, этого недостаточно. Как с этим дело обстоит? Существуют, конечно, методы диагностики. Естественно, что пациент или его родственники, родственники уже обращаются с жалобами на храп. Из инструментальных, технических методов используется эндоскопическая диагностика, когда можно все посмотреть с увеличением на мониторе, компьютерная томография. А чтобы определить степень, такое прикладное, уточняющее значение имеют уже респираторный мониторинг, полисомниография. Они позволяют оценить влияние нарушений дыхательных путей на уровень кислорода в крови. Можно оценить характер сна, перерывы дыхания и
и другие характеристики, которые позволяют оценить динамику на фоне лечения храпа. Вот. И часто храп действительно диагностируется уже осложненный, когда появляются вот такие остановки дыхания во сне, и когда храп сочетается с сердечно-сосудистыми заболеваниями и расстройствами сна. И поэтому в процессе диагностики участвует вот в таких осложненных случаях врач-сомнолог, иногда даже невролог, потому что храп может и к неврозу привести. Вот таким образом. Давайте я нашим слушателям напомню ваши контакты Центра оперативной оториноларингологии СМ-клиника 8 495 777 48 49. И также есть сайт www.centr-хирургии.ру. Ну и теперь вот после диагностики, естественно, какие существуют методы лечения храпа? Ну, существует множество методов борьбы с храпом. Это консервативные методы, их легко найти в интернете тоже. Это упражнения от храпа, специальные устройства, которые расширяют нос или рот во время сна. Существуют даже специальные аппараты СИПАП, БИПАП, ТРИПАП и прочие, которые, как аппарат искусственной вентиляции легких, буквально закачивают воздух в человека, чтобы только он не храпел и не было остановок дыхания. Но недостатками консервативного лечения является их малоэффективность, необходимость систематического использования. То есть постоянно человеку приходится брать такой аппарат с собой, если особенно куда-то он уезжает. Многим это неудобно. Также неудобно спать в дыхательной маске при использовании вот таких устройств, как искусственная вентиляция. Потому что многим просто неприятно, как они говорят, спать в акваланге. Да и сосед по кровати или даже по комнате тоже не всегда с пониманием относится к этой ситуации, а иногда даже с неуместным юмором. Вот. Поэтому люди хотят чувствовать себя лишенными этих проблем. Для таких лиц существует хирургическое лечение храпа. Это лечение направлено на устранение физической основы храпа. Если у человека плохо дышит нос, то нужно корректировать носовые ходы. Если увеличены миндалины, то поможет тонзиллэктомия, удаление гланд. А если провисает небная занавеска, такой маленький язычок вы можете увидеть в горле, то выполняется коррекция мягкого неба. В любом случае необходимо создать большее пространство для прохождения воздуха. И в нашем современном хирургическом арсенале не только скальпель, но и ультразвуки, лазер и радиоволны. Все это позволяет проводить операции быстро и практически безболезненно. Вот. Но некоторые пациенты ошибочно полагают, что для уменьшения храпа достаточно просто укоротить вот этот небный язычок в горле. Не существует такой шаблонной операции, которая универсально подошла бы всем храпящим людям. Одному пациенту станет лучше от удаления небного язычка, а другому даже станет хуже. Поэтому целесообразна конкретная методика и конкретный лечебный план для каждого пациента с храпом, в зависимости от доминирующей причины храпа. А это, собственно, выявляется при обследовании. Полным людям желательно снизить массу тела, и тогда и операция будет более эффективна. Но в любом случае всегда лучше начать с изменения образа жизни. Вот таким образом. То есть уточнить уже конкретно каждому пациенту, как в его ситуации лучше сделать, уже лучше непосредственно в вашем центре оперативной оториноларингологии, да? Лучше всего обратиться к специалисту, и тогда будет проведена диагностика и определен более эффективный алгоритм для ликвидации храпа. Давайте тогда я еще раз напомню ваш контактный телефон 8 495 777 48 49 и также сайт www.centr-хирургии.ру. Наверняка, Евгений Михайлович, в вашей практике были интересные случаи, о которых врач может рассказать. Разумеется. И наиболее показательны те случаи лечения, которые изменили уклад жизни пациентов. Так,
много случаев, конечно, но вот мужчина, у меня такой пациент был, мужчина, достаточно, он уже в возрасте, 40-50 лет, он храпел, ночью не высыпался, просыпался разбитый, утомленный, сонливый на работе, он не мог добиться успеха. Конечно, снижаются показатели производства. И апофеозом вот этого возникшего синдрома хронической усталости стало то, что он уснул за рулем и попал в ДТП, попал в аварию. Затем, где-то через полгода после этих печальных событий, он обратился ко мне, я выполнил операцию, храп уменьшился, и пациенты обычно находятся под наблюдением даже после операции. И через год после операции я встретил уже другого человека, более активного и успешного на работе, и, конечно, уже с новым автомобилем. И еще один пациент, это женщина молодая, насколько помню, 27-30 лет. И она такая немного полная, но из-за храпа она не могла найти себе спутника жизни. Даже стеснялась жить в одном номере с подругой. И любая поездка даже в поезде вызывала у нее страх и даже стыд перед соседями по купе. И тоже выполнил ей операцию. Я удалил гланды, сделал коррекцию небной занавески, и, находясь под наблюдением, через несколько лет она привела на прием уже своего супруга. Она вышла замуж и сообщила, что после операции ее жизнь изменилась, ей получилось создать ячейку общества, и теперь уже муж нарушал ее спокойный сон. Вот таким образом, действительно, эта ликвидация храпа позволяет людям изменить свою жизнь. И, конечно же, вернуть здоровье. Замечательные примеры, действительно. Я надеюсь, что все ваши пациенты не только поправят здоровье, но и все остальные сферы своей жизни улучшат. Я благодарю нашего сегодняшнего собеседника Евгения Фуки. Он лор-хирург, врач-оториноларинголог СМ-клиника, кандидат медицинских наук. И еще раз напомню, справочный телефон 8 495 777 48 49. Это телефон Центра оперативной оториноларингологии СМ-клиника. И также сайт www.centr-хирургии.ру. Спасибо. Спасибо за внимание. Желаю вам быть бодрыми и энергичными. А если этому помешает храп, то не терпите, обращайтесь к специалисту.